Мы сейчас стоим перед такой, как бы, альтернативами. Как могут развиваться события? Вот в рамках Евромайдана, в рамках произошедшей уже истории, которую мы сегодня имеем. И так ясно, что уже восставший народ, он как бы захватил определенное поле. И мы имеем сегодня двоевластие однозначно. То есть есть уже по сути централизованный штаб, состоящий из разных сегментов, народные депутаты, политические партии, общественные движения, организовавшиеся люди, региональные какие-то структуры. Мы имеем уже практически полностью все области Западной Украины, которые поддержали, так сказать, трансформацию Украины в европейском направлении. Мы имеем центральную Украину, областные рады, города, которые тоже к этому уже склоняются. Мы имеем очень консолидированное студенческое движение впервые, ну, может, за последние даже 20 лет. Вот. Но мы еще не видим Востока и Юга. То есть там не сложилось еще как бы абсолютное восприятие идеи трансформации, идеи революции, идеи народного как бы самовредувания, самовладия. Вот. Тогда как могут идти события? Решительный день будет, видимо, все-таки это сегодня вечер, ночь, вот, собственно, ночь и завтрашний день. То есть все зависит, пока нет легитимизации решений народного веча. То есть как будут события идти? Или революционно, но тогда надо переходить, ломать всю систему, и тогда воля народа, берут под контроль все государственные учреждения, все государственные структуры, ветки власти тогда надо брать народу восставшему и тех, кто его будет возглавлять. Или все-таки это будет идти как-то трансформационно, то есть более спокойно и сразу будет входить в легитимизированное русло. Можно ли второй процесс усилить? Можно, я считаю, потому что сегодня мы видим главный орган, который это может легитимизацию сделать, Верховная Рада Украины. То есть народные депутаты, народное Вече, народное волеизъяние, народное самоправо, пятая статья Конституции. И вот кто его может сейчас взять? Народные депутаты. То есть если сейчас в Верховном Совете будет хотя бы 200 ну, 26, но ну пусть 230 народных депутатов, особенно это могут большую роль сыграть мажоритарщики, которые сегодня должны легитимизироваться и структурироваться. Важно, чтобы народ увидел, что их уже большинство. Неважно, где они сейчас соберутся. Я еще раз все-таки придерживаюсь мнения, что надо было даже вчера собраться все вместе. Хоть на собрание какое-то, хоть чтобы люди картинку увидели, увидели, кто с народом. Мы же не знаем, кто с народом. Мы не видим огромное количество народных депутатов-мажоритарщиков. Мы не видим киевских многих депутатов, мы не видим львовских и так других. То есть страна должна увидеть уже этих людей всех вместе, что они за одно, что они хотят легализировать решение народного веча. Вот если это будет сейчас сделано, ну, отложили на вторник, хорошо, пусть вторник. В Верховном Совете они хотят собраться, пусть собираются. Но что тогда надо однозначно делать? Тогда надо э, устранить Рыбака и Калетника. То есть надо выбить э, системы коммунистическую партию. Но, видимо, должно быть тогда решение о том, а кто возглавит Верховный Совет? Кто первый вице-спикер будет? Вот это первый вопрос, который надо решать. Сегодня неизвестно. Говорят, это все обсуждается штабом. Извините, а кто сказал, что штаб большие права имеет, чем народ? Это неправильно. Если мы действуем в рамках хаоса, а не вертикальной иерархии, это неправильно. То есть надо действовать гласно, надо действовать открыто. Второе решение. Если есть 230, Переизбрали руководство Верховного Совета. После этого, конечно, встает вопрос о кабинете министров. Однозначно устраняется кабинет министров. Но мы же сегодня не знаем, а кого на пост председателя временного правительства предлагается. Ах, один, два, три. Вообще, а, а какая хотя бы план действий этих людей? Какие-то ключевые фигуры и идут за премьер-министром. Мы не знаем. Мы сегодня, мы должны, это народ должен знать. То есть нельзя, чтобы те, кто сейчас делают эту, как бы участвуют в верху революции, чтобы они действовали снова, как это было на Помаранчевом Майдане, который провалился. Или так, как это действовало власть Януковича Азарова, это государственная клика. То есть Опять-таки нужна гласность, опять-таки нужен, нужен такой, как бы демонстрационный эффект. Вы же хотели, чтобы люди пришли, миллион пришел, люди свою кровь отдали, люди пошли на страдания, на риски, на то, что им поломали конечности. Значит, извините, тогда действуйте доверительно по отношению к этим людям. Не надо тут игры играть тайные, эти секретные, устраивать какие-то эти самые э, планы выстраивать. Хорошо, удалось, назначили премьер-министра, сформировали правительство, дальше надо же войти в Камин, там тоже редуты стоят, то есть надо устранить тех и заменить. Тогда должна быть какая-то как бы, символика, должна быть аргумент, надо выстроить аргументы какие. Ну, видимо, главный аргумент все-таки сказать, что Януковича избирали по модернизированной конституции, по парламентской президентской республике, что он узурпатор, что он тогда, используя э, государственные органы, и прежде всего Конституционный суд, он тогда фактически э, захватил власть, узурпировал власть. То есть надо вернуться к ситуации 2000, э, конца 9 -го, начала 10 -го года, когда действовала модернизированная с поправками Конституция, когда была наша страна парламентской уже президентской республики. Тогда понятно, но тогда надо влиять на Конституционный суд. Тогда какая-то часть конституционных судей должна гласно выступить перед народом и сказать, что еще на них чинился тыск. Если они это говорят, тогда ясно конституционный суд становится нелегитимным. Тогда надо думать о том, какой орган временный должен быть какая-то конституционная, значит, типа там комитет, я не знаю, какая-то группа временная, да, тем, кому верят, судьям. То есть они должны сказать, что это решение было принято о изменении Конституции незаконно после избрания Януковича. Вот это решение мы получаем. Тогда правительство становится абсолютно легитимным, и тогда Верховный Совет и правительство требуют немедленной отставки Януковича. Когда мы выглядим перед международным правом, сообществом, мы выглядим как мудрые, зрелые субъект геоэкономический, геополитический, как нация, народ, страна, которая может правильно строить свою систему. Вот, если это все сделали, а тогда наступает момент, надо менять главу был администрации. Тогда от кого они будут? Наверное, от правительства, как в Польше это назначается. Вот эти шаги надо сделать. А если мы их не делаем, то тогда мы входим в революционное русло. И тогда революционное русло захватывает нас, и оно начинает выдвигать новых вождей толпы. И тогда оно будет сметать и нынешнюю власть, и нынешнюю оппозицию. Чего не хотелось бы?